Так, друзья, в общем, машинка готова. Надо будет еще раз ее отполировать, так как лак еще не до конца схватился. Вот, ну вот такой вот глянец, шагрень, все под завод. Переходик все сполировался. Вот так вот все блестит. Так все получилось четенько на бампере. Немножко вот этот коц, который был, его не красили. Чуть-чуть остался. Но, в принципе, уже стало гораздо лучше.